В Забайкальском крае дезертир убил военного, который занимался розыском ушедших в самоволку. 11 ноября в Борзе был застрелен 34-летний контрактник Константин Эктов. Подозреваемый Владимир Попов, бывший военный, задержан. Перед убийством Попов прислал видео журналистам и заявил, что Эктов вымогал у него деньги, обещая не отправлять на фронт и не трогать семью. По его словам, во время рейда военные ворвались к нему домой и сломали ногу его пожилой матери. Местные жители и родственники других дезертиров утверждают, группа Эктова похищала людей, пытала их электрошокерами, избивала и силой увозила на фронт. По этим фактам поданы заявления, но реакции со стороны силовых структур нет. Информацию об убийстве Эктова, по данным СМИ, пытаются скрыть. В некрологии его назвали погибшим НСВО, а разыскные группы в районе после этого исчезли. Подобные случаи фиксируются и в нашей республике. Прошедшим летом к СМИ попадали видео, как к отказникам приходили бывшие заключенные, вернувшиеся с войны, и силой забирали мужчин для отправки на фронт, с угрозами и применением насилия. Правозащитники предупреждают, таких случаев, как с Эктовым, будет становиться все больше. Люди не хотят идти на чужую варварскую войну, а тех, кто пытается отправлять их туда силой, может ждать такая же жестокая развязка. Я сделал то, что сделал, не жалею и считаю, что спас многие семьи, пожертвовав своей жизнью. Если при задержании я погибну под предлогом сопротивления, знайте, я не собираюсь сопротивляться. Если умру в тюрьме от сердечной недостаточности или чего-то подобного, знайте, я не собираюсь умирать. Я лишь хочу донести свое мнение до общества.